Прежде чем наши финалисты продолжат свое музыкальное сражение, я хочу пригласить на эту сцену дуэт. В недавнем прошлом они сами были конкурсантами, а сейчас они уже суперзвезды. Встречайте, любимцы публики, Потап и Настя. Песня «Шумачечья весна». Привет, друзья! Здравствуйте! Поем вместе с вами! Пришла и оторвала голову нам чумачечья весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума, чумачечья весна, чумачечья. Я иду на фактора, словно чумачечи, от Ромы Емельянова я натяну на чечи. А стекла отражаются, девочки конфетки. Эй, Алла, Лолита, угоститесь сигареткой. Пришла и оторвала голову нам чумачечья весна, и нам не до сна. И от любви схожу я с ума. Чумачечья весна пришла и крышу нам с тобой снесла. И нам с тобой снесла. Чумачечья весна пришла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Когда тебя в коротенькой юбчонке увидал, любовь пришла, как паровоз на Киевский вокзал. И это не фанера, мы поем только лайв. Смотрите, улыбается сам Игорь Николаев. Чумачечья весна пришла и крышу нам с тобой снесла. Чумачечья весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дорогие друзья, спасибо вам за это огромное дело, которое вы делаете для нового будущего поп-сцены российской эстрады. Thank you very much! Дякуємо! Я иду по улице, словно чумачечи. От весны, от любви я потерял до речи. Ведь сегодня ночью не вернемся мы домой. На факторе гуляем мы с тобой. Пришла и оторвала голову нам чумачечья весна, и нам не до сна. Емельянов не хлопает. Работаем, Настя, больше секса, идем. Нам с тобой снесла. Чумачечья весна пришла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дорогие друзья, всем участникам мы желаем чумачечья хорошего настроения, а жюри чумачечья выдержки и счастья. Для вас группа из Киева «Потап и Настя». Yes! «Потап и Настя». Спасибо. Спасибо. Браво. Просто великолепно. Добро Спасибо. Пожаловать в Москву. Добро пожаловать на самый грандиозный музыкальный проект. Потап, Настя, как вам наш конкурс? Ребят, я что хотел бы сказать. Вы знаете, мы с Настей профессиональные певцы. И когда мы побеждали любые сцены, но сейчас, когда мы вышли сюда, я настолько разволновался, увидев это жюри, что хочу конкурсантам пожелать чумачечьего терпения, выдержки. Спасибо вам и удачи. Потап и Настя!